Эвелина Цегельник. Костер. Читает Анастасия Малышева. Ярко-оранжевой псиною лижет полено костер. Под котелок с осетриною клык подставляет остер. Бьет по бокам мощной лапою, дымным, виляет хвостом. То подойдет тихой сапою, то вдруг взбесившимся псом. К деду, подкравшись сидящему, ловит, разинувши пасть, чурку сухую, блестящую, и наслаждается всласть. Чуть замерев на мгновенье, вновь начинает ярить, чтоб в котелке с исступлением дедову рыбу варить. Дед, глухо шаркая туфлями, снял котелок и унес. Скалясь потухшими углями, съежился рыжий пес.